Макся? Вадим, плыви сюда. Сюда гребешь, туда подплыву. Это у них утренний заряд. Вот так. Давай, давай, сюда греби. Подогребай. Ну выходите на пирс, Вать. На мелкоту мы. Вот, да, запах реально. Иди, я ничего не пойду. Диканька, ну как там, если не родись,
Никого. Давай. Ладно, Получается, Вадик? да. Сейчас будем выходить. Все, Вадик. Саша, не прыгай! Аня, ну как? Максим, успокойся. Не бей меня ногами. Ну не бей ногами. Не бей меня ногами. Давай. Нормально. Нормально. Лежишь? Давай. Сюда, Вадик, там же. Вот там же.
Смотрите сюда. Вадик, смотри сюда, Вадик. Иди, ты кинулся. Иди. Иди, ты его кинул. Ты же подъедем, что ли? Поди, Ваня. Иди за мной, я не пойду. Вот иди, все. Иди, я... Бело, бело. Да, да, да. Вадик. Вадик. Присядь. Гарик, а ты раз не можешь купаться? Ближе немного. Вадик, зачем ты туда смотришь? Глазок надо смотреть. Выключи, Вадик. Очень много. Очень много. Выбрала какая-нибудь.
Я снимаю маме, просто покажу, где мы жили. Ладно. Сейчас. Ты мне ТСН пока.
На меня посмотрел. Смотри сюда. Смотри сюда. Макс, поверни. Видно, да? Дерево видно. Все, стоп, пошли. Фотографировал.
Ну, попала. Привет! Еще раз. Хорошо? Вымыло или нет? А? Вымыла. Ну, а тут раczej tak to. Максим, иди. Ага.